Сейчас еще будет. Надо же маленьким помогать. Смотри, Солька, тут подъезд в Сирии он поднимался, и минус 4, то есть налить может быть. Ну что ты думаешь? Я ни хрена не поднялся. Пацаны, пацанессы, Hells Bells. Вы только проснулись. Я не шполе. Прошлое кино помнишь же, да? Сейчас надо умыться и пойдем завтракать. И после плотного завтрака я тебе расскажу, как ты и просил. В прошлом ролике вот про этот вот американский автомобиль. Погнали. Итак, гайс, завтрак прошел успешно. Это Ромик. Всем привет, ребят. Мир, труд, печеньки. Да. Ну и что, приступим. Что я знаю про Ромика Интер? Сейчас, если я что-то не так скажу, Ромка поправит. Я знаю, что он на 12-м котяре. Так же, Рома? Да, все верно. Коробка у тебя Итан 13. Мосты 3 итоновские, 390, комплектация Eagle. Гайс, кто не знает, Eagle это самый жир. Это, то есть, ну, в кабине самый жир комплектация. Так, у Ромика тележка американовская. Ну, если американовский трак, собственно, нужно же брать и американовскую тележку. Они отличаются от наших тележек тем, что они без рамы. Так же, Рома? Да, все верно. Если мы сюда подойдем, без развернутых прицеп, то мы обнаружим, что у нас, пока мы спали, цыгане украли и выкатили раму. Сари, понял, без рамы. А колеса здесь катаются, понял, туды-сюды. Можно оси так как и сдвинуть, так и раздвинуть. Это... Нет? Не так? Немножко не так понял, получается. То есть весь подрамник с двумя осями, он сразу двигается. За это отвечает вот такой вот рычаг, либо кнопка. Понял. 4 колеса, ну, в смысле 8, да? Я с утра подтормаживаю. Короче, вся тележка двигается. Это делается для того, чтобы нагрузка... Да, оптимизация нагрузки. Ну, показывать мы сейчас не будем в столь снежный день, как это двигать. Ну, принцип такой, я понимаю, дергаешь этот ручник, растормаживаешь телегу и да, и тягачом начинаешь уезжать. И это все, собственно... Стоит на месте и перемещается в зависимости от того, как тебе нужно. Да. Ты уже смотришь на приборной панели, насколько сильно у тебя меняется нагрузка на ведущие оси. В зависимости от этого останавливаешься и выбираешь самое оптимальное положение по нагрузке. Ну ты понял хоть или не? Вроде доступно объяснили. Ну а так я говорю, у Ромика на канале, я в прошлом видосе рассказывал, у Ромика на канале все это есть. Ну, Ромка как-то сейчас работу не хочет снимать. Что-то он все обзоры. Не хочет работу, хотя работа у Романа интересная. Маршрут у Ромика Белгород-Мурманск. Ну, область, понял? И Белгородская, и Мурманская. Я считаю... Это он так думает. А моими глазами я уже как электричка на одном и том же маршруте. Ничего не меняется, ребята. Не знаю. Жалко, конечно, что Ромик перестал снимать работу. Но, тем не менее, у Ромки на канале очень много познавательного контента на американскую тематику. Так, ну что, Ромик, мне что? Мне осталось, я рассказывал с прошлого ролика, мне осталось протянуть вон ту колесо. Это быстро. И, в принципе, что? Качаем в воздухе, пора бы уже ехать. Да. Могу капот открыть, если хочешь показать. Пойдем. Интересно. Пойдем. Но я думаю, у моих подписчиков глаз добрый.
им можно показывать. Капот у американца открывается просто. Вот за такие держатся резиночки. Оп! И все. Опять же, почему я люблю американские автомобили? Если даже что-то сломается, капот открыл, сфотографировал деталь, отправил в магазин, пошел в кабинет, сиди, пей чай. А тут же кабину откинь, кабину закинь. Ну, в общем, так. Там есть один нюанс с кабиной, ребят. Он вам не рассказывает, знаете почему? Потому что это шоферская хитрость. Если ты со спалки не уберешь все свои вещи, они окажутся на лобовом стекле и замечательно его разобьют. Да, я знаю, я когда на КамАЗе работал, есть такая штука. Я как-то тоже рассказывал, как я в Польше тоже вынес стекло, было дело. Ну, мне повезло, я ни разу не разбил. Не, у меня было. Ну вот он, котяра, старый добрый котяра. Мотор, Рома, есть какие-то вот, ну, претензии к нему в плане обслуживания, либо чего-то? Что-то вот тебе в нем не нравится? В моторе нет, тут сама компоновка вопрос. Дело в том, что это короткий капот у меня, и иногда, вот, допустим, тоже стартер заменить, это надо вот это вот все, вот, крыло, допустим, кожух, этот, стойку под сепаратор, это все надо снимать, потому что долезть сюда не снимаю, все это крайне тяжело и очень много времени занимает все это. И поэтому выгоднее получается, экономишь время, когда снимаешь все это и уже долазишь руками, ну как бы быстрее выходит. Ну это просто короткий капот. В целом сам мотор, он проблем не доставляет, он ходит и ходит, как бы. Если его своевременно обслуживать, ну менять масло и фильтра и в целом как бы делать регулировки, установленные вот в установленных регламентах, никаких проблем с ним нету. Сколько у тебя этот мотор? 7 лет уже, да? Да ну, 7 лет, это больше, Нет? чем 7 Больше? лет. Да. То, что я уже на нем миллион прошел. Вот так, ты понял? Кто-то там на другом конце земного шарика катался, и Ромик уже лям на нем прокатил. Не, ну я бы больше прошел. Дело в том, что я миллион километров назад делал капитальный ремонт, потому что его просто впороли, этот мотор. Он постоянно у него вытекало масло отовсюду, потому что все, что делалось настолько всрато через жопу. К сожалению, вот, ну я не знаю. В общем, все, что я делал по этому мотору, все связано с тем, что кто-то туда залез и что-то попытался сделать и починить. И сделано все было очень печально. Так что так, гайс. Так, ну что, Рома, качаем воздух и свет дальний, дым черный. Да, тут наверняка многие специалисты скажут, что а вот это что такое? Это подогрев сепаратора антифриза. А вот это что такое? Это запасная печка для космического шаттла. Нет, это у меня теплое топливо идет в баке. Ага. Забор и обратно. Понял, Ромик модернизирует потихоньку. Ну да, приходится подстраиваться под условия эксплуатации, потому что у этого мотора есть конструктивная особенность, у него холодная обратка, к сожалению. Это как 11-й Каменс, как ICX, в принципе, тоже у него не сказать, что горячая обратка. Поэтому приходится вот так выходить из положения. Потому что когда был у меня 15-й кат, я таких проблем вообще ни разу не знал. Нормально. Да, я тоже так считаю. Ну что там, Роман? Ромик, ну что, поедем? А, Ромик там раскачивает. Я всегда раскачиваюсь перед стартом, потому что, ну, и мы приехали, то ночь, стоит уже горячий колеса. Смысл ее закапывать сразу, если можно по-нормальному тронуть. Ну, конечно, конечно, ща я тоже раскачаю. Поехали. Так, ну что, ленивого поднимаю. Пробуем качать.
Нормально. Вообще-то ты говоришь, что раскачиваться будешь, а ты взял и поехал. Не, Ромик, я качнул 4 раза, вижу, что он катается, ну почему бы и нет. Обманщик. Так и стараешься избежать какой-нибудь любой работы. Да ладно, но она же начала качаться, ну а почему? Нормально, качнул чуть-чуть, нормально. Я ж вчера себе еще накатал перед тем, как, ну ты же видел, как запарковался. Я тоже, но подо мной снег хорошо так протаял. Конкретно прямо. Сейчас водичка стечет с крыши, и потом можно помыть. Я на омывайку жадный. Первый пощель. Ну ща, Ромка, ты обойдешь, я тоже стартану потом, если что. Легковая появилась. Ну, подождем, раз появилась легковая. Что нам, а? За бортом, наверное, градуса 2 тепла. Я не могу сказать. Потому что, а что это вы так все навстречку? Там ямки, да, что ли? Ух. Нормально. Градуса 2, наверное, что-то все тает, все капает. Не спеша идем. 80-82. Ну что там, Ромео? А, в 17-м канале мы, кстати. Я вот такой, да, говорю, что я либо в 15-м, либо в 22-м. А сейчас он в 17-м. Там, может, кто и кричал. А я что, видишь, в 17-м. Ну, если что, если бы кто узнал, моргнули бы, да, наверное. Пойду, стрёмно. Поворот стрёмно. Сейчас спуск. Этот сейчас пойдет на спуск, начнет разгоняться. Он там сейчас длинная прямая. Сейчас пройдет легковая. И опорный пройдет, тоже большой интервал будет. Принял. Кия прошла. Не, Ромик, не успею я. Не успею. Коников-то у Скании маловато. Так-то она едет, но... После фургона никого далеко нету, после Мерседеса. Ты его прошел или нет, зеркала ни хера не видно. Работаю, Рома, работаю. Так, беда там приключилась. Дядьку надо дернуть. Сейчас он подойдет на легковой.
Он свалился. Дернуть, дядька. Слушай, у меня крюка нет, у тебя нет крюка вкручивать который. А мы сейчас придумаем там за что-нибудь Не за зацепить. что, не за что. Сейчас придумаем, дядька. Давай это самое, подъеду я поближе. Ты подскажи, а то стекла грязные. Сейчас надо дядьку вытянуть. Сейчас тут у дядьки крюка нету закрутить. Сейчас мы его как-нибудь вытащим. Сейчас еще будет. Надо же маленьким помогать. Но он новгородский стал. Сейчас, если крюк подойдет, сейчас вытащим. Тут вон видишь, как обманчиво оно. А сейчас не было крюка. Сейчас вытянем. Так, что там зацепили? Давай пробовать потихонечку. Ромик что-то махает, стой. Блин, не видно ни хрена. Все, Ромик говорит, поехали. Стою. Что там, Ромка? Ну, Ромик стал не опасно. Дорога просматривается. Все. О, чувствую, поехал дядька. Поехал. Видишь же, да? На север идешь аккуратно, сейчас там будут вынимать машинку на твоей полосе. Отлично. Да не же, что? Жезло, блядь. Не загнули мы, нет? Так. Согнули, наверное, чуть-чуть. Вот. Тяжелым падло. Вон оно, понял как? Такая она, ну я же говорю, вот она. Обманчивая обочина зимой. Аккуратно надо быть. Ну вот, одно доброе дело сделал. Плющик мне будет, да? Рома, ты здесь, нет? Ромик, наверное, в 17-м остался. Ромик, ты тут? Где он? Да, здесь. Ну все, поехали. Все нормально. Не то, что, опять же, я это показываю, не то, что я такой пиздодельный, да, не то, что это кино там что-то или что. Я за то, что людям надо помогать. Понимаешь? Нужно людям помогать в любой ситуации. Летом, ну, хрен бы с ним, я не знаю. Может быть, я бы не остановился. Что-то у меня какая-то беда с тормозами сейчас случилась. Нажал на тормоза, а прицеп, получается, не тормозил, только тягач. А что может быть? Хер его знает, дедышка, может, какая-то попала. Как бы потом, когда останавливаю чуть-чуть руку, налью это успешно. Может быть. Ну а контура качают, все нормально, видно, ну, не стоят они на месте. С контурами все нормально, но у меня разом иногда такое бывает. Ему на тормоза, как бы, тягач нормально, а прицеп нет, а то прямо сразу чувствуется по этому, по замедлению. Какая-то херня. Впереди, походу, ДПС не моргает. Да, я видел. Так что вот так вот, гайс, это зима.
Надо помогать всем, абсолютно всем. Без разницы, это легковая, мотоцикл, космический шаттл, тишо. Вообще без разницы. Помогать нужно всем. Просто, ну вот мы потратили 15 минут. Да, вот опять этот кран ручника ебет мозги, блин, до конца не открылся, и получается воздух нормально, как течение маленькое, воздух быстро не поступает как надо. Может, но слушай, потом нужно мне будет заправиться в этом самом. Либо в Пушном, либо как поворот на Костомукшу. Глянем. Ну скажешь, что найди, остановишься, я там чуть-чуть подолью списа, да и все. Ну да, да. А что-то вон там патрулька стоит. Непонятно, посреди леса. Может, тоже кто улетел. Я за то, что я понимаю, вот Ромик остановился. У Ромика вообще, понял, у него график. Ромка возит продукты. Но он, правда, пролетел, он с поворота на скорости шел, ну и не успел оттормозиться. Он мне в рацию крикнул. Вот, а я остановился. Ну, у дядьки же уже и трос был готов, и все было готово. А, нет, тут так просто. Кто-то кого-то наказывает. Вот, мы потеряли 20 минут времени. Но, во-первых, это плюсик, понимаешь? Оно же зачтется. Во-вторых, дядька вот этот поехал, он до самого Мурманска будет нас, это самое, ну, вспоминать добрым словом. Понимаешь? Ну, это же приятно. Это же круто, когда ты делаешь добро людям. Ну, я считаю, по мне, это круто. Так что будь добрей. Что ты думаешь? Не прошло и 5 минут. Еще один в обочине. Блин, мы сегодня с Ромкой как эти. Чип и Дейл спешат на помощь. Ромик сейчас его назад дернет. Или что они там? Он же сейчас вытащит этот посад сам, наверное, или что? Да мы думали, он не вытащит, так это самое, тормознули сдернуть. Мы одного уже вытащили километров 5 назад. Думали этого вытащить. Блять, на ровном месте, я не пойму, блядь, в телефоне что ли заигрался или что? Бля, я не знаю, может он поссать стал, обочины такие. Да, вот ему ехал именно туда, вот видно было, только непонятно зачем. Блять, в телефоне нахуй сидят, наверное, блять, мозга ебут нас. Возможно, может и в телефоне. Так а тут же ж... Тут же ж связь не ловит. Что-то какой-то сегодня день приключений. Дима, что, в наш пойдем? Да, Рома, пошли в наш канал. Я тоже, Ромик, тут. Я и скорости переключаю, и кино пишу, и каналы щелкаю. Я тоже тут. Блин, да что ж такое? Дайте вы разогнаться хоть, дайте хоть поехать. Вот, прикинь, буквально вот, я не знаю, либо это какая-то аномальная зона, буквально на 5 километрах. Две, как их правильно назвать, 2 подснежника. Да, Дима, русский язык у тебя хромает, 2 подснежника. Ну я хер его знает, но это он легко выдержал, этот не буксовал, не дергался, то есть там не было, типа он его поэтому легко подтянул. Видимо, не накопал еще. Смотри. Это еще проехали, вот километр буквально. Я не знаю, здесь либо был гололед, может, либо аномальная зона. Но я не знаю, Рома, ну как так? На 10 километрах 2 машины и 3 следы. Ну как так?
Либо здесь вот интернет появился, да, мне начали сообщения приходить, они в телефоне залипают, либо какая-то, тихо, руль надо держать, аномальная зона. Ты прав, тут интернет есть, получается, после Медвежьегорска, вот этот маленький отрезок, сотовая связь более-менее устойчивая, интернет местами есть. Все, загадка раскрыта. Поворот на Качкаму. Понял? С 2 ложек скамейку кормлю. Ну, сюда залью 120, а тот до полного, чтобы до Зеленоборского хватило. 56,35. Это на 14 февраля. День влюбленных сегодня. Юлька, я тебя люблю. Надеюсь, ты мне взаимностью отвечаешь. Ромка чешет. Опять он махает. Он уже намыл, вон зеркала. Он, братан, что-то крутит. Все, ты намыл зеркала? Сейчас я задуюсь, я, видишь, вон с 2 стволов сразу, и тот бак. Назад откачусь, тоже помою зеркала. Кто по национальности? Мальчик не белорус? Евларус. Да, белорус. Или украинец? А то я смотрю, 2 шланга заправляют. Бульба, только бульба так может. В 2 ложки. Ну, откачу сейчас тоже, протяну эту самую спарку. Там что-то тянутся, шпильки. Я понял, а тогда подожди, я думал, ты сразу поедешь. Не, попьем кофе, да и поедем. Все, заправился. Баки полные, мочевой пузырь пустой, стекла чистые. Взяли кофею, я себе взял эспрессо, Ромик взял капучино. Вот смотри, я тебе сейчас покажу. Вот видишь, вот это правильные трак-драйверы паркуются, так? А вот так, видишь, как попало, братишки. Да не, у меня же стекла грязные были, я назад сдавал на ощупь, можно сказать. Да, тут еще машина стояла, так что... И, в принципе, тут не занято, так что... Ну, я же никому не помешал. Ну что, поехали. Слушай, а знаешь, что самое смешное? Вот так вот посмотришь вот со стороны, блин, паркуется как мудак. И никто не учитывает, что здесь грузовик стояли, там 2 грузовика стояли, там еще грузовики. Тихо, лови. Ну да. Не, ну слушай, я же на 5 минут, а есть же такие мудаки, которые и на ночь так паркуются. У меня во дворе просто бывает такая история. Я поздно вечером приеду, поставлю, ну вообще места нет. А он покажу, и я как мудак стою один. Что, покатили? Свет дальний, дым черный. Только знак проехали, Кемский район. Кемь, здорово, скользко. Блестит дорога. Ну, погода вроде, видишь, красиво стало на небе. Выключили снег, дождь. Приятно прям. Ну, дорога поплыла. Трамплины. Видишь, из-за перепада температуры, наверное, и из-за грейдеров подняли хорошо дорогу. Лоухи. Минус 12. Что-то тут Ромик разобрал. Я остановился колесо протянуть. 2 гайки тянутся. Опять привет. Все отлично. Ага, тебя рев заглох, да? Почти. Аккумулятор сел, ну кто ж проверял перед рейсом? Конечно, Ну да. я не проверял ничего. А надо было проверить. Ну да, Ромик же, видишь, в режиме идет. А? Разведка боем. Да, Ромик же, видишь, он в режиме идет. У него там температурный, ну сам понимаешь, фрукты, продукты, все это идет на температурном режиме. И вот сейчас остановились. Буквально я начал тянуть еще раз колесо на тягаче, на ведущем, понял? Блин, 2 шпильки крутятся. Шпильки вроде менялись,
Ну, может, шпильки такие. 2 шпильки тянутся. Они уже тянутся 3-й раз. Там в Мурманске пацаны, Димон и Влад, на 2 реношках, понял? Я им говорю, пацаны, купите ко мне 5 шпилек. Я хотел купить с утра в этом, в Янишполе в магазине, но сегодня он что-то был закрыт по каким-то техническим причинам. Что там, Ромео, калите фазу. Надо робот обмануть. Он же умный дюжа, а мы умнее, чем Ну робот. так само собой. Сейчас все будет. После этой фразы у меня друг один, когда он сказал, сейчас все будет, он был пьяный, правда. У него отобрали телефон, и его получил по зубам. Это ж знаешь, что 51% несчастных случаев происходит после фразы «смотри, как я умею», а остальные 49% фигня, смотри, как надо. Да. Сейчас все будет. Все, дым пустили. Что, продолжим путешествие? Подожди, даже ж небо покажу. Посмотри, какая красота, да? Вот тут полоска, как будто ребенок, да, чуть-чуть что-то начал разукрашивать. А так красота. Но мороз будет, но я тебя буду держать в курсе. Съемка пошла. Перемещение кадров в Зеленоборский. Виталька стоит. Кеша Т-600. Красавец какой, смотри, да? Смотри. Не, ну здорово, ну а шо? Ну а как вы, мужчина? Нормально. Нормально, это хорошо. Что, пойдем поужинаем? Пойдем. Я бы перекусил вначале. Ага, смотри, сияние, видишь? Видишь, зеленое. Смотри, сияние, но остановиться не могу тут негде. Круто, да? Или это дымка от облаков с Кандалакши, а? Что-то непонятно. Вроде как сияние, а вроде как и не. До Кандалакши тут осталось чуть-чуть. Блин, непонятно. Не, это, короче, не сияние было. Это, короче, были огни Кандалакши. А мы с Романом тем временем... Ох, как метет, а! Ого, ух, боковой ветер. Трактор бы не сдуло. Ну что ж вы перед подъебом замедляете, а? Что ж, ну зачем? Газу ж надо давать. Мы с Романом тем временем подобрались к Мончегорскому вот перевалу. Боковой ветер очень сильный. Очень-очень. Ну, то, что на Кольском скользко, это, мне кажется, не нужно, да, даже и в принципе упоминать. Хотя, может, кто-то смотрит ролик мой первый раз. О, прошлый рейс у меня сюда был. Вот это было приключение. Как я тут без тормозов летал. У бурю. 7-я.
как. А наверху вон вообще что творится. Им тут всех фото сбавляют, повнимательнее, походу переметы будут. Да, Ромик, вижу, как дует, вижу. Вижу, Роман. Ну, дует нормально, не критично, но, блин, мало ли какой-нибудь долбоёб остановится там, где не нужно. Это верно, Роман. Ну, или не остановится, а будет ехать медленно. А там впереди он целой колонны зликовых тебе едут медленно. Принято. Но я быстро не еду. Слушай, ты сильно ощущаешь рефом боковой ветер? Рефом нет, на кабину чуть-чуть покачивает. Но у меня, слушай, скамейка тоже шаволится. Ну, у тебя ж подвеска есть, а у меня что-то впереди эти, как это, по сути, резинки, то есть шайба отсеты под высоким давлением резиновой, да и все, и больше ничего нету. То есть у меня чувствуется, что чуть-чуть с траектории уходит тягачи, все. Ромик, у меня кабина высокая. Ты знаешь, как она шатается, как я тут шаволит? Самое интересное вот здесь, да, между этих трех гор, постоянно какая-то вот... Раньше, когда этот пластиковый спойлер на крыше был, на серебристой машине, вот тогда такой ветер, да, очень чувствовался. Потому что за кабину весь тягач уводил сильно с траектории. Ага. Тягач, траектория. Но меня прям, я говорю, мне ощущается, ну... Дима, они тут внизу 70 едет по городу. Да, Ромик, слушай, я не спеша, я вот 60 спускаюсь на 7-й и нормально, потихонечку иду. Да там, сука, несколько легковых поехало, я переживаю, чтобы они просто в колы не ударили. Это, ну, легковые, улиц не взять. Да, дружище, слушай, не спеши, спустимся нормально, не спеша. Спустимся, все это фигня. А ну-ка, если люстры. Ого! Ого! Ну, передавали штормовое, и на утро передавали в Мурманске штормовое. Мне Андрюха. Андрюха, привет тебе. Ты понял, какой Андрюха. Блин, Сереге надо было позвонить Мурманскому. Ну ладно, уже завтра сообщу, что я проехал. Андрюха скинул мне смс-ку там, что с утра штормовое, ветер 25 метров, там туды-сюды, курям воды. Ну что, спустились, можно и 8-ю включить, да? Впереди что-то непонятное, то ли это КТМ-ка идет. Принял, ну курсуй меня, ты ж там впереди. Ну я просто вперед заглядываю, там через 2-3 машины и смотрю, что-то непонятное. Все там, Ромик, понятно, нормально. Ну, короче, что, понял ты, как метет, да, тут аномальный Мончегорск. Я ж даже не поздоровался. Здорово, Мончегорск. Всем вам Hells Bells. Обнял, приподнял, поцеловал, заплакал. Поставил. Все нормально. Ой, что-то сильнее стало мести. Что-то у меня такое чувство, что закроют дорогу завтра. Но это не точно. Мам как пойдет. Все, Ромик уходит на Мончегорск. Я ухожу напрямо. Так. Все, давай
Давай, дружище, хорошей дороги. Взаимно, Дим. Все, Ромик поехал в Мончегорск. Надо включать 15-й канал. Ну тут еще он опять, метет и крепко метет. Сколько тут осталось? Километров 120, наверное. Вот, блин, я уже почти, мне можно мурманскую прописку давать, а я не знаю, сколько от Мончегорска до Мурманска. Вот. Дмитрий Павлович, совсем ты невнимательный мужчина. Дима, принимаешь? Да, Ромик. Смотри, сколько. Тут подъемно пили, вот поднимался, и минус 4. То есть дали город Понял, принял. Я знаю, Ромик, что скользко. Конечно, скользко, потому что мы на Кольском, а на Кольском скользко. Смотри, как метет. Ух, да? Дед Мороз дуркует, а? Ладно, сейчас вон горочку переедем и все. И все закончится. Ну, это пацаны сказали же. Димон, Владик же ж понял, поехали навстречу. Либо сломался, либо не поднялся. Эх, братан, ну я ж тебе помочь же ничем не могу. Чем же я тебе помогу? Я если тут встану, то все. Я уже никуда не уеду до Пасхи. Слушай, метет, вот до Мурманска осталось 20 километров. И метет. Давно я такой погоды не видел. 6-я. Скорость 40. Снежку. Давай-ка снежку возьмем. А то там скользко. За бортом минус 15. И, блин, такой ветер жесткий. Я в том году один раз такое видел. Ну, в смысле, в том году, который, в том сезоне зимнем. Ну вот, и Мурманск почти. Чтоб ты понимал. Ой, а я тут со всеми люстрами еду. Смотри, какой ветер. Прикинь. А? Это тебе не ежику голой жопой давить. Это север. Ха-ха, да. Старый пост. Ну все, сейчас 2 раза нажать на педаль газа и я в Мурманске. Ну что ты думаешь? Я ни хрена не поднялся на объездной. Давай-ка на блокировке. Он на блокировке пополз. Да шо ж ты, с какой же ж ты стороны меня хочешь объехать, юноша? Не, на блокировке нормально пополз. Я на первый поеду. Я переключаться не буду. Вон впереди там тоже братишка. Да, жестковато тут. Не, надо вот тут, надо брать снежку, потому что там совсем скользко. И ползти. Блин, ну шо, как думаешь, включить вторую или не включать? Я думаю, наверное, не буду. Потому что вот тот оверсайз, что-то я его догоняю.
Коллега Трал, выходи в левый ряд. Тут снежок вроде нормально. Понял, первая пидорача. 1500 оборотов. Ползу. Пацаны, легковушки, простите меня, но я управо не пойду. Там скользко. На Кольском скользко. А, так слушай, он 6/4. А что у него, наверное, модуль этот тяжелый, да? Кто-то там... А, ну это... Этот поднимется. Так, я думаю, можно и в правый ряд пойти, да? Блин, коронавирус. Ну, вроде поднялся. Там же сейчас еще один, да, подъем будет. Нормально поднялся. А я чё, слушай, короче ж понял, им почему-то понадобился, сейчас время 1:30 ночи, им почему-то понадобился мой трактор у 1:30 ночи. Так, ну вроде, ну сегодня хотят выгрузить. Блокировку щелкнул, вторая. О, браток, операция ножницы у тебя или что это? Как-то тебя чуть подсложило. Ну, братуха, честно, меня ждут. Тем более ты местный, мурманский. А что ты так раскорячился? Ты тем более на пассажирском сидишь. Братан, меня ждут, прости, я... Ну и тем более ты в рацию ничего не сказал. Если б что сказал, может б я тебя и дернул шнурком. Так, что, вот там я должен зайти. Кочегарю. 6-я. У меня, как обычно, под конец кино, да? Какой-то экшен. Не, ну что, сегодня ж и с этими, с легковушками интересно было, да, нормально. Блин, вроде иду, вроде нормально. А нет, тут уже все нормально. Дядька меня встретил на Митсубиши. О, поросенок засвистел, надо подливать уже. Масло в гур. Чё же им прям ночью этот трактор понадобился? Но с другой стороны нормально, да? Как там знаменитая пословица? Баба с возу кобыли легче. Вай, как... А дай-ка я выключу фонарики. Опа. Так же получше видно, да? Тут еще недостроена дорога. Блин, забыл улицу, на которую еду. А, ну в принципе сейчас же увидишь, да, я покажу. Ну или напишу тут внизу. Тут-то там, колхозник. Главное, что Боб Марли пыхтит. А остальное все
не беда. Но тут вроде я тут ползал как-то. Тут вроде таких подъемов нету. Потому что здесь вон, можно сказать, целина. И если будет подъеб, то будет жестковато. Давай-ка, миси-писи, как-то, наверное, чуть-чуть нажимай на педальку акселератора, а? Не? Ладно, нормально. А я думал, это для скейтбордистов. Помнишь, да, как в такси? Ого! Подъебчик, ямки. Миси-писи, жми. Это тебе не как космические корабли бороздят просторы. А что, а если кто навстречу будет ехать, а как разъедемся? Тут я один чуть влажу. Ой, что будет твориться завтра на Домостроительной. Да и здесь, на этой самой, на Объездной. О, это будет... Ну, веселуха. Ну, в смысле веселуха. Обычная жизнь Мурманска, да? Какая веселуха? Никакого веселья. Кто ездил в Мурманск, тот у цирки не смеется. Блин. Давай, давай. Оп. Тут и кабина оторваться может. Куда метет, кого метет, когда клюет, да? Помнишь, Маша и Медведь? Да не, это жесть. Это просто... Это прям жестко. А слушай, а мне же назад еще ехать, а назад же пустому. Вот тут будет голова отрываться, когда я буду жать на педальку акселератора, да? Главное, с кабины не вывалится. Так, спустился в город. Но, слушай, я тебе хочу сказать, что подниматься будет очень тяжело. Улица Лобова. Нам на улицу Лобова. О! Уиу, только ж, пацаны, вот не надо в столь поздний час меня тормозить. Не, ну тут мурманчане нормальные пацаны. Вам привет, ДПС. Вы, слушай, всегда лояльно относитесь. Нормальные вы мужики, в общем. На Кольском нормальные ДПС. Ох, понял, что-то полетело. Ха-ха. Помашка какая-то. Андрюха говорит, как повернешь на Лобово, смотри, тут эти самые лежачие полицейские. Андрюха, тут еще замело. Какие тут полицейские? Мне кажется, ну вот сейчас тут один лежит. Ну-ка, сейчас, ну и что, типа почувствую я его. Так. Ну, в смысле, сейчас же начнется. Чувствуют там это, а остальное ощущают. Да, без разницы мне, что ты там ощущаешь, что ты чувствуешь. Я имею в виду, автомобиль почувствует или нет. Метет жестко. А что такая дискотека в экране? Это от этой иллюминации? Ну, в глазах... Оп! Нет, ощущаются, Андрюха, ощущаются. Но в глазах у меня такой нету. Вот. Ну, видишь, как у тебя сейчас мерцание в кино. У меня в глазах такого нету.
Все, почти приехали. А Андрюха сказал, только, говорит, на адрес не спускайся. Говорит, там беда, если ты спустишься, то все. Ну, до Пасхи. Пятерочка. Пятерочка выручает. Ну тут ладно, тут я еще поверну. А спускаться я, ну, стопудово не буду. И кто тут надо газку такого давать? Чувак, ты куда меня завел? А, ну вот, все, максимум, вот, светофор, площадка. Да, Андрюха так и сказал. Дальше я не поеду. Не-не-не. Все. Чувак, дальше я не поеду. Не-не-не. Я вон, светофор, площадка, все. Не, чувак, даже не думай. Не. Сейчас он мне звонить будет. Ну все, я тут выгружаюсь, дальше точно не поеду. Я и тут, блядь, сейчас присяду. Ты куда поехал, Сейчас надо ему позвонить. Короче, ну шо, гайс, развоевал я тут полполя. Ни хрена я пустой вообще не выйду. Им-то похрен будет. Они-то, понимаешь, сейчас трактор заберут и все. Я поеду на дороге, пускай выгружают. Им тут 100 метров осталось. Пускай на дороге выгружают. Так, ну шо, гайс, я выгрузился. Так. Пора бы, наверное, и уезжать. Блин, там ничего не видно. А, нет, нету никого. Крутая, да? Камеркой посмотрел. Так, что же мне делать? Я не знаю, поднимусь я там, не поднимусь. Пустой. Ну, то есть, понимаешь, тема такая, типа, если ночью я не поднимусь, это будет жопа. А если днем я не поднимусь, кто-то что-то придумает. Ладно, сейчас буду смотреть. Шо, гайс, я на Роснефти. Короче, я сейчас вот здесь вот так жик встану, прижмусь и буду спать. Ветер сдувает. В общем, что? У меня, пожалуй, все. Тихо. Охренеть, как будет. У меня, пожалуй, все. Не болей.